Хочу заснять этот. Такая красота. Вообще красота такая. Чего там, Кариша? Карина решила посмотреть. Такая благодать. Карине интересно. Полезла аж на забор. Чего там, Карина? А? Чего там? Интересно? Такая красота, да? Это колокола. Я не видела, что поет. А это там наверху играет. Ем. Вот там, вот, вон там наверху играет. Вот. Да, там наверху играет. Красота такая. Все-таки хорошо на природе, когда в траве вот так вот красота, валяться. Вот так на забор лезет ведь, а? Любопытная Варвара.